Альбіна печина, практикуючий психолог центру психології Альта, народилася 25 травня. В дитинстві хотіла стати лікарем. Улюблена книжка Тріумфальна Арка Еріха Марія Ремарка захоплюється подорожами, малюванням, розписом хною і танцями. Улюблене місце лісопаркова. Доброе утро, як всегда, рада вас почему-то. А, сегодня У нас така дуже. О детях, снова. Кстати, сегодня Міжнародний день дітей, 20 ноября. В 1964 році було. За... Ми... Да, да, Боже, Дмитро тут я... просто дайте прочитав дайте. корисну інформацію, хоче показати всім, що він знає, а... що він в темі. Знаєте. І ми тематично підготували сюжет про э, користь та шкоду сучасних мультфільмів для дітей. Зараз давайте проглянемо його і, і, про і про вже коментар. перейдемо до спілкування. які люблять і діти, і дорослі, але перші зазвичай бачать в них лише благо, а другі нерідко безпідставно шукають в них зло. Безумовно, мультфільми можуть нести в собі шкоду і користь для дитини. Але що саме він у результаті отримує від перегляду таких відеороликів, майже цілком залежить від батьків, особливо коли йдеться про найменших телеглядачів. При правильно організованому режимі і усвідомлено підібраному репертуарі, мультфільми здатні стати потужним елементом виховання і розвитку розвитку малюка. В першу чергу це просто цікаво, і хороший добрий мультфільм може стати непоганим способом проведення дозвільня малюка. Я люблю от, е, смотреть от, про промон Стархай і, і Собачий патруль. І і ще я люблю дивитися про русанок. Ну я взагалі не дивилась. Хочу. У мене на площі там е, шубочки, напішувати. Я можу написати там любила. Ще, патрули, барби, він. Ну, там ще багато. Переглядаючи мультики, дитина мимоволі стає віртуальним співучасником описуваних подій, приміряє на себе різні соціальні ролі, дає оцінку головним героям та їх вчинкам. війни». Їх так називають, що вони в космосі літають. Не їх бронець і вбивають роботів. Роботи, що штані хочуть обиті їх і знищити всю планету. Роботи погані. даже є така куколка. Хай, кошка. Та ти Да. не можуть літати ні водічний бувають. Це значить що з водички Є летающая ще Хай, которая даже на ногах. Мультфільми примушують думати, робити логічні висновки і навіть фантазувати. Я хочу быть бастархой кошкой. Мой любимый мультик Винкс, потому что там добро перемагает зло. Я дивился, как, как один став из них хранить меча, то что нашел самый сильный меч. Один поганый Міць, не, а другий заратий. Іноді телесеанс здатний заспокоїти дитину. Аби мультфільми для дітей приносили користь, вони повинні відповідати віку і інтересам дитини, як і тривалість їх перегляду. Кождому. Ну, два мультика смотрю, две серые. Вот, да. Мама больше не разрешает. Да, она купается, она, она купается у меня иногда так долго, три часа. Тогда я смотрю, четыре там мультика, Винкс или пять. И мне все кажут, давай спать, а я не хочу, спать. По можливості завжди слід заздалегідь переглядати мультфільм самому, аби мати поняття про головних героїв і смислове навантаження конкретного відео. Не можна допускати, аби дитина дивилася телевізор дуже близько. Якщо хочуть, то то можна, Близько, близько. Проте мультфільми можуть бути не лише корисними. Що стосується фізичного здоров'я дитини, то на перший план виходить навантаження на очі і хребет. Мама розіщає, аж до зими дивиться, але не геть, мама іноді каже, щоб раздихнули. Наостанок хочеться сказати, що сучасне нове підростаюче покоління докоріно відрізняється від усіх попередніх, і якісно нові мультфільми пишуться для якісно інших дітей. Нехай багато дитячих психологів виступають категорично проти сучасних мультфільмів, але і серед них є хороший продукт. Головне підібрати відповідний саме для вашого малюка. «Кота принцеса в лес. И как-то встретила ежачка И говорит ежик, что ты делаешь здесь, принцесс? Я здесь хочу найти мой где ягоды. Хорошо. Иди по этой тропинке и убачишь ягоды. Хорошо. Пока. Спасибо, Анатишку, э, за столь хороший сюжет. Прям посмотрели, Позабельно поставили лайки. Так. Так. Да, что, Альбина, что скажете? Ну, мультфильмы, на самом деле, это очень влияет на детскую психику, на взрослую в том числе. И дети в возрасте с трех до 5, у них как раз формируются все ценности, мировоззрение. И для них все, что происходит вокруг, включая мультики, это есть реальность, это есть в их жизни, они как будто это все впитывают. Верят, верят в это. Верят. У -у -у. Да, да. да, и воспринимают это как за действительность. И поэтому уже, каким правильно, как было сказано в сюжете, каким смыслом насыщен мультфильм, какие герои. То есть это все и все эти тонкости имеют значение на формирование личностей. И в будущем на его взаимоотношения с коллегами то есть если мы видим там Маша и Медведь то есть видим взаимоотношения между более взрослым человеком и ребенок мы видим что ребенок управляет абсолютно то есть манипулятор манипуля или... манипулирует непонятно не мотивированно то есть с какой целью во имя чего и многие пишут что ну, эти фильмы именно Маша и Медведь рекомендуется смотреть После 10 лет. Дети. Это психологи рекомендуют? Рекомен, да, рекомендуют психологи, потому что у вас, дети начинают активно принимать эти приемы в жизни по отношению к родителям. Да, но ну, говорят, что э, вот если мы заговорили уже о Маше Медведеве, и Джерри тот же самый есть. Там даже а, много на насилия. насилия да? Много насилия и ребенок видит, что там то вилка толкнули, то что-то там хвост отрубили. И ребенок это воспринимает как норму, для него все в этой действительности это есть, и потом он может то же самое ну, провоцировать в отношениях со сверстниками либо еще что-то за счет того, что идет очень яркая мимика, очень яркие краски, то что появилось в нынешних мультфильмах, то чего не было в наших советских фильмах. Ребенка просто прилипає к экрану і е, залипает, і тогда це все на підсознательному уровне откладывается. То есть он разглядывает сюжет, міміку, а вот эти подсознательные смыслы йдуть как програма. Это это ну, а що тоді робити? Дивіться, в принципі, ж дитину ти не вбережеш від перегляду цих мультиків, тому що вона хоче дивитися, у неї є її друзі, які дивляться ці мультфільми. Як тоді порадити в цій ситуації? Вибирають мультики родителям необходимо. И мы уже смотрим в зависимости от возрастной категории, то есть время, соответственно, устанавливаем, плюс смотрим на насыщенность яркости красок, то есть потому что, опять же, такие советские фильмы были все какие-то приглушенные, нейтральные, замедленные, Винни-Пух, который там долго идет. Максимально, то есть для психики современного ребенка можно ускорять эти процессы, но чтобы не было гипернасыщенных цветов, потому что ребенок не концентрируется, то есть слишком быстрые сюжеты, и ребенок не воспринимает сюжет что на самом деле происходит Безусловно, музыка и все звуки которые воспроизводятся в мультфильме они тоже влияют на подсознательный смысл не должно быть резких вспышек каких-то все должно быть объяснимо, логично и понятно чтобы ребенок мог воспроизвести маме сказать мама переспрашивает что ты видишь в этом фильме какой герой тебе нравится. если ребенок логически объясняет, он понимает все значения то есть кто хороший герой, кто плохой во имя чего не борется какой вообще какая основная сюжетная линия этого мультфильма. Дивіться, так, да? ну, якщо діти зараз вони вже такі більш сучасні, вони дивляться, ось ці мультфільми вже такі із новими технологіями ну, да, різноманітними. І знаєте, там такі насичені картинки. І після того, як вони вже передивилися весь цей перелік, вони вже трішки розбещені стоять, можна так сказати. Тому що змусити подивитися якийсь радянський мультфільм, він вже каже, ні, я не хочу. Йоже мені Мені не цікаво. Мені, наприклад. Мені, в це медитативний, який для Ізначально, тобто безусловно. ребенок быстро привыкает к хорошему. Поэтому, если он один раз попробовал яркий мультфильм, он не будет смотреть уже более повседневные фильмы. Можно выбрать сейчас достаточно много каналов на YouTube, где есть развивающие мультфильмы. Если мультик сопровождается какими-то необходимыми действиями, встали песенку, спели, там, изучаем английский, развиваем, то есть обязательно двигательная активность. Это взаимодействие было. Взаимодействие, чтобы ребенок не сидел и не просто погружался. Плюс в этом возрасте как мозговая деятельность, так и физическая активность, они одновременно развиваются. Если ребенок долго смотрит, у него идет мозговой процесс, а физической активности нету, он пересмотрел мультик и начинает сносить крышу всем вокруг. Бегать, прыгать, потому что энергия осталась под, для того, чтобы проявлять какое-то агрессивное проявление к окружающим. Поэтому рекомендуются мультики, которые сопровождаются какими-то повторяющимися элементами, где идет грамотная речь, для того, чтобы у ребенка формировалось тоже правильное произношение, где нету каких-то новых фишек или новых слов, которые ребенок потом запоминает и тоже вообще не их использует. Достаточно радітлю один раз просмотреть мульт, мультфільм, который котре его ворібнок, проаналізувати на поценательному рівні. Тоді тобто, да батьки, вибор. будьте цензорами для своїх дітей. Переглядайте спочатку, фільтруйте ось всі ці процеси, щоб потім не було ніяких у вас проблем із вихованням. Я б ще хотіла запитати: дивіться, дити, ну, діти вони люблять довго дивитися мультфільми. А який час взагалі такий оптимальний? Рекомендують психологи в день виділяти для перегляду. Ну, время для, для обучения, если мы говорим, что это мультипликационная фирма с обучением, дополнительно еще плюс 15 минут в возрасте до 3 лет рекомендуется 15 минут. Утром 15 минут, вечером до 6 увеличивается до получаса. Если же мы ну, просмотр мультфильма, это процесс воспитания, а не время провождения. И очень часто, если ребенок погружается в мультипликационные все эти яркие эффекты, ему потом нынешняя жизнь становится скучной. Это то, что мы видим и во взрослой жизни, ну, когда взрослый, взрослым говорят, будьте интереснее телефоны и всех этих гаджетов. Поэтому рекомендую из реальности уходит, потому что дети видят яркие цвета, насыщенные. Они возвращаются в детский сад, на площадку, видят, ну как-то так скучненько, серенько, нет этих эмоций. У вас скучно? Это привычка, это рефлекс, то есть это уже. Поэтому чем минимум этому, то есть ребенка в таком возрасте необходимо занимать творчеством, это все, что возможно сейчас только многообразие возможных вариантов и лепка и все что угодно. То есть поэтому минимализировать и оставить, то есть это обучающее, это для того, чтобы ребенок, когда не хочет кушать, обычно ему включают, либо же использовать даже как поощрение. То есть, mm -hmm. если вспомнить наше воспитание, мультфильмы зачастую были как поощрение и там после перед сном. Ладно, сегодня посмотришь мультфильмы, да? В таком плане. Сегодня ты была хорошей девочкой. Но, в принципе, все разумно, что батьки, знаете, не, ну, как бы свой час они не отдавали только на мультфильмы, а вот Время 15, 15 минут, то, что с ребенком родительская обязанность, так? оно остается. Но есть мультфильмы, которые положительные. И то, что сейчас лидируют там, те же фиксики, которые обучают, которые действительно интересны. И они расскажут о математике, о физике, то, как родитель не расскажет, и учитель даже так не расскажет. То, что герои можно там, привязаться, что герои там какого-то цвета. Но они обучают. А вообще муксилию рекомендуют рекомендуете ведосить? Mm, да, то есть фиксики это то, что рекомендуют. Но родитель сам выбирает. То есть это мы здесь ответственность на себя не берем. Смешарики, фиксики, есть часть мультфильмов Телепузики. советских. И они не обучающие. Я просто вспомнила, вдруг нет. Есть статьи, уже информация о том, что после просмотра телепузиков у детей были психические расстройства. Боже, что ты запом... Такая запом... Запомнили, психически. да? Так видишь, вот сейчас мы взяли его вот ограничили, нельзя смотреть этот мультфильм. А... Выбор родителя. Ну да, а как, как правильно, вот мы все-таки не знаем, как правильно выбрать мультфильм? Вот ваш совет, как правильно это То сделать. То есть, первое. Просматриваем, а, родитель просматривает дома предварительно. Смотрит свет, звук, а, сюжетная линия, есть ли логическая связь, цепочка, взаимодействия, mm -hmm. что происходит, какие герои. Смотрим положительно, отрицательно герои Должны быть и добро, и зло. И смотрим а, также на наявность каких-то трюков, которые бы ребенок потом бы не повторил. Там, где дети а, делают какие-то элементы, которые бы вам не хотелось, чтобы дети же смотрят и думают: ой, я так прыгну, как с дивана или там откуда-то. То есть на безопасность. То есть сканирует родитель, для себя воспринимает и смотрит на реакцию ребенка. Ребенок, когда просматривает мультфильмы, он должен быть живой. Это должна быть яркая мимика, это должны быть даже какие-то телодвижения. Это вот то, что я говорю, где-то пританцевать, что-то сделать. Если ребенок уткнулся и зомбированно смотрит в одну точку есть, с открытым уже ртом, то есть все, он уже не воспринимает, он просто включился в процесс. И психика, то есть мозг активизирует, деятельности активной нету. То есть обращаем внимание на поведение ребенка говорили о гаджетах что по поводу гаджетов сколько можно сидеть детям за компьютером смотреть в этот планшет и так далее тому подобное Ну, опять же таки в зависимости от того что он там делает то есть если же игры. это игры у меня вот была ситуация да ехал да. я в автобусе и мальчишка лет так 6-5 всю дорогу сидел и играл в какую-то игру ну на протяжении часа 4-3 вот столько. И мама говорит, типа, все, Миша, ты поиграл, хватит. Ну, мама, я хочу еще. Ну, ладно. То есть жалость, так сказать, и любовь к своему чаду маму остановила. 30-45 минут, и плюс ребенок может играть, то есть он едет в дороге, допустим, он может занять Так, себя. а в принципе, чем ему Но еще мама заниматься? Должна, то есть каждые 30 минут вызвать психику, вернуть обратно. То есть, сыночка, посмотри туда, или подожди на секундочку, поставь на паузу, вернуть его в реальность, поговорить с ним о чем-то. А сколько Специально такого, это, на, ну, часа? То есть, если это 30-45 минут, в возрасте вот 5-6 лет, вы говорите, то есть, ну, допустимо... Учитывая, что это было проезд, дорога, необходимо было чем-то занять, допустимо, что он 4 часа поиграл, но каждые 30-45 минут ребенка надо возвращать в реальность. Это, на хвилину, на 2-3 минуты, да, посмотреть на реакцию, если ребенок агрессивно говорит, там, нет, я играю или еще что-то, то есть дождать того момента, когда можно уже сохраниться, остановиться, то есть посмотреть глаза в глаза, вернуть его максимально, то есть позицию здесь и сейчас, пусть дальше тогда уже продолжает. В нынешней в повседневной жизни, безусловно, то есть до часу это... і потолок. Бо потім це просто виливається у таку проблему. У мене дуже багато знайомих є, які своє студентське життя, от я знаю, вони проводять, приходять з пар і сідають за комп'ютер і все. І це цілий вечір проводиться ось так. І всі п'ять років просто. І це інформаційна і... зависимость, яка і... ну, э, в ум нинішнього часу. І плюс же зір. Це і фізіологія, це і все одно і тілесне проявлення реакції. Тут, знову ж таки, рекомендація використовувати насищені краски життя, які є в нашій житті. Активно зустрічатися з друзями общаться, находить, то есть жить активной жизнью, чтобы жизнь в реальности была более интересна, нежели а, то, что есть в гаджетах. Они психологически настолько продуманы музыкой, цветом, иконками, то есть это все... Затягивает. Это все сделано так, чтобы человек залип и долго там, то есть и при необходимости, то есть в технологии... Ну, разработчики, в пора. принципе, они зацикавлены в том, чтобы был попыт на их продукцию, а лишь, ну такие сгубни потом идут факторы. На самом деле, действительно, и, и как говорят взрослые, тоже маленькие дети, да. то то Могут залипнуть и так далее, и тому подобное. Поэтому, друзья, Конечно. пожалуйста, будьте такой альбитом. Спасибо вам огромное. Спасибо, как за всегда Как всегда, все по делу, все разложили по полочкам. Надеюсь, что родители записали, взрослые запомнили. Да, ну, вам хорошего дня, хороших выходных. Сегодня спасибо. пятница. Да, ну, а мы вернемся после небольшой рекламы.